Методичного дня. Це новий захід, який ми запланували, оскільки забажали подолати межі методичних об'єднань, методичних служб навчальних закладів, щоб зробити досвід педагогів початкової школи, дошкільних навчальних закладів, вчителів-предметників, психологів нашого міста. Актуальним для педагогів незалежно від того, в якому навчальному закладі вони працюють і до якого методичного об'єднання вони належать. Для того, щоб ви знали, які люди працюють поряд з вами, який цікавий досвід вони мають і мали змогу використати або елементи цього досвіду, або цей досвід в системі у власній педагогічній діяльності. Сьогодні ми проводимо першу зустріч, яка має назву Методичний день. Починаємо ми у форматі інтернет-вебінарів, марафон інтернет-вебінарів, формат вам знайомий, оскільки подібні заходи проводять видавничі групи, основа ранок. Ми спробували повторити цей досвід, але залучити до проведення методичного дня. Педагогів саме нашого міста, педагогів, методистів науково-методичного центру, педагогів нашого міста хочу сказати, що технічні засоби, які ми використовуємо, програмне забезпечення, може давати збої. Ви знаєте, що останніми днями не зовсім якісним був інтернет, швидкість інтернету в навчальних закладах. Тому я Звертаюся до вас з проханням, щоб ви не звертали зайвої уваги на якісь технічні негаразди, які будуть, оскільки запис буде вестися в тому разі, якщо інтернету не буде, і запис методичного дня буде викладено на платформі Віртуальної університету інноватика та інновації. Ми працюємо. Починаємо працювати спочатку кожного астрономічного часу. У нас доповіді розподілені на 10 годин, на 11, на 12, на 13. Виступи, теми виступів, ви знаєте, хотілося б, щоб власні коментарі, запитання до доповідачів. Педагогів, які діляться власним досвідом, ви записували в чаті, щоб після того, як ви прослухаєте, передивитеся весь матеріал, доповідач, спікер вебінару міг відповісти на ваші запитання. І ще одне прохання: нам, методистам науково тедичного центру, дуже б хотілось, щоб педагоги нашого міста сьогодні... Беручи участь у заходах методичного дня, у чаті залишили свої побажання, які теми ви б хотіли, з якими темами ви б хотіли познайомитися, чи які теми ми для вас змогли б висвітлити, які були б корисними для вас, актуальними в вашій педагогічній діяльності, можливо, ви знаєте. Якийсь цікавий досвід педагогів нашого міста і хотіли б зустрітися з конкретним педагогом з конкретною особою. Пишіть, щоб ми наступну нашу зустріч, яка відбудеться у січні, організували саме за вашим запитом. Отже, ми починаємо працювати, і перший вебінар, перший виступ. Литвин Олени Миколаївни. Я передаю їй слово. Вона познайомить вас з темою. Будьте уважні, задавайте питання. співпраці нам тісної, корисної. Дякую за вашу увагу. Отже, Олена Миколаївна. Всім доброго дня! Я Литвин Єліна Миколаївна, учитель начальних класів. общеобразовательной школы номер два, город Энергода. В школе работаю уже 19 лет, звание старший учитель и высшая категория. Люблю свою профессию, поэтому работаю так, чтобы было приятно мне и детям интересно. Вашему вниманию сегодня хочу представить урок внеклассного чтения. Так как мы говорим о новом государственном Требований и новой государственной программы, которая обусловила изменения пересмотра целей, содержания и технологий обучения. Все мы прекрасно знаем, что особую значимость имеет у нас деятельностный подход и мотивация учеников к, к, к образованию, да, к учебе. Поэтому сегодня я затрону тему это чтение. Читательская культура мы знаем, что несет огромное значение в жизни вообще человека. Поэтому, если она развита недостаточно, в школе это несет с собой проблемы и в дальнейших предметах, потому как ребенок плохо читающий, плохо усваивает основные предметы. А так как мы за, закладываем да, фундамент, поэтому мне бы, как учителю, хотелось влюбить детей в чтение и научить их работать с литературой, читать, интересоваться и качественно э, работать с текстами. Поэтому мы знаем, что прививается либо к чтению в семье, к сожалению, на данный момент не так ну, не так как бы, качественно. В школе у нас на уроках стандартное приучение, да, это уроки, когда мы изучаем текст, анализируем, работаем. И вне классное чтение, когда ребенка мы обучаем ориентироваться в мире литературы, учим его подбирать правильные тексты, интересные тексты чтобы ребенок знал, что кроме школьной программы есть еще такие у нас заведения как библиотека и почему-то маленькие дети когда мы ведем школу родители и первые шаги в библиотеку вызывают положительные эмоции. а в дальнейшем куда-то это все закрадывается, уходит на ну, в общем занимают другие какие-то средства да, у детей внимания. Поэтому давайте будем учиться влюблять детей. Я проводила урок в конкурсе «Урок 21-го столетия» в неклассное чтение по сказкам Андерсена. Хочу сказать, что урок игра был нетрадиционный. Мы с ребятами оказались в сказочной гостиной Ганса Христиана Андерсена. Такая форма проведения... Открывает нам дорогу художественный мир и литературы, да, формирует у детей интерес к книге и существенно повышает мотивацию. Сейчас мы перейдем к слайду, к презентации, вернее. И возможно, да. Хорошо. Перелистываем. Перелистываем. Итак, наша задача эффективно и продуктивно достичь учебной деятельности на уроках, обеспечивать активность всего класса. Да? Таким образом, мне бы хотелось на уроках литературного чтения, вне классного конкретно чтения, раскрепостить мышление детей. Мы все знаем, что как для первоклассника, так и для третьеклассника или же старше детей играть это очень важно. По мнению врачей и психологов, здоровый ребенок это ребенок, у которого преобладает хорошее настроение, которое хорошо говорит, спокойно общается. Игра является средством да, самораскрытия и создает условия для самореализации. А ребенку очень важно иметь возможность свободно выражать свой внутренний мир. Через игру ребенок общается с окружающим миром легко и непринужденно. Поэтому данный урок относится к типу комплексного применения знаний и способов деятельности. В основу построения данного урока у меня положен метод эмоционального погружения. Всегда важно, как ты начнешь урок и дальше его разыграешь. И вот этот настрой эмоциональный, который мы, я сейчас предложу вам в начале урока, дает возможность нам окунуться, да, развивать воображение у детей и фантазию. Посмотрим, как пойдет. Уйдет, да, сказку сказку вйдет, и таким хоть сказка, да, тромбан, да, и -за Таким образом эти соответственно да, а да, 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 данного урока. А задание, которое предложил Оля Лукое, является планом урока. При подготовке к уроку были учтены, конечно же, возрастные и индивидуальные особенности учащихся. Выбранные приемы соответствовали задачам урокам, характеру, содержанию учебного материала, уровню знаний, умений и навыков учащихся. Так были использованы словесные методы, наглядные, практические и познавательные задания, которые вызывали у детей интерес и несколько раз обращение к тексту. Когда мы задаем к тексту разные вопросы, то они неоднократно возвращаются к тексту и учатся с ним работать. На уроке я применяла фронтальную, парную и групповые формы организации учебной деятельности. Это обеспечивает активность всего класса и на разных этапах урока. Заранее были созданы группы, литератор, библиограф или художники. Кроме того, что дети самостоятельно читают, не классное чтение, да, на литературу, они еще вместе тем готовят самостоятельно задания формируя навыки информационной, таким образом, культуры школьника. А это значит ориентироваться в мире, огромном мире информации. Они самостоятельно находили нужную информацию, критически учились оценивать и правильно ее использовать. Вот, например, ребята библиографы. Чаще всего я выбираю тех умненьких детей, которые на уроках у нас молчаливы. И когда от их знаний зависит результат всей группы. Ребята собирали как можно больше информации о биографии Андерсона, и их задача была рассказать ребятам э, данной группы. Поэтому э, они понимали свою значимость, они учили, учатся таким образом общаться с классом, не бояться. Вот такие первые шаги. Э, дальше, э, если мы будем говорить уже по уроку, да, разминка, э, одна из первых заданий была активизировать мышление учащих, простите. Я использовала систему вопросов, да, вот по биографии Андерсона. Узнать сказку. Эта работа была группа литераторов. По сюжетной линии произведения на основе их субъективного опыта создавала проблемные ситуации. Задания на мышление чередовались с заданиями на сообразительность и развитие памяти. Ребятам нужно было не просто подготовить отрывки из данной сказки, а еще и выучить наизусть. Вот, пожалуйста, тренировка памяти. Слайд. Верхняя часть слайда уходит. Слайд на Да, продолжаем. Очень любимое занятие, задание для ребят – это «Узнай героя». Тогда ребят, о, вот я как раз о нем же и говорила, да, начинал говорить, что наизусть учили сказочных героев, характерные их слова, высказывания, а ребята отгадывали. И одно из самых любимых игр у ребят – это бюро находок. Участникам команд выдавались предметы, связанные со сказками Андерсон, Андерсона, и детям нужно было определить, какому герою что принадлежит и из какой сказки. Давайте посмотрим большое. Не, не так, Есть себя Это из сказки, Огнива, когда э, солдат вошел э, э, в ту э, пещеру Хочу отметить, что ребята пошел, очень любят эту и. они порой приносят предметы и спрашивают детей, какую ассоциацию вызывает данный предмет? Это все-таки э, говорит о том включаются у ребят воображения и вызывает эти уроки интересы. При подготовке к уроку как вы видите, на уроках, кроме живой работы, естественно, мы используем и инновационные технологии, это компьютерные. Это дает нам возможность для целостного восприятия детьми данного материала, экономит нам время на уроке и делает урок более разнообразным. Очень часто я использую на уроках литературного чтения чтения э, видео, отрывки из сказок, то есть мультипликации. Что это дает? Во-первых, ребята сравнивают с прочитанным произведением книгу и мультипликацию. И что было очень приятно, они сами делают вывод, что мультфильм – это создание произведения определенной группы людей, куда они уже заложили свое мировоззрение, свои, то, что, как они это видят. А при самостоятельном чтении, что нужно делать в первую очередь, у каждого ребенка свое восприятие. И это подтверждением были рисунки, подготовленные группой художника, где один и тот же сказочный герой по-разному был изображен. Мне очень приятно было использовать рисунки, которые группа художников, как в качестве демонстрационного материала. Как вы видите, на уроке прослеживаются межпредметные связи с уроками рисования, музыки, ритмики. Также я хочу сказать, что умение анализировать текст мы можем увидеть даже на уроке математики, когда мы работаем с текстовыми задачами. Посмотрите, мы можем идти как анализом, так и с синтезом. И чаще всего многие ребята, не понимая текста, просто начинают выполнять арифметические действия, ну, года, так, умножить или сложить. А когда мы, прочитав и представляем то, что мы прочитали, намного проще можно подойти к задаче и решить ее. Основной аспект на уроке имел здорово сберегающий эффект. Я старалась создать психологический комфорт для детей когда каждый ребенок успешен в своем мнении, он не боится, высказывается, чувствует себя раскрепощенным. Для физической разгрузки использовала музыкальное произведение, которое тесно связало с темой урока. И вот сейчас небольшая Это рисунки, да, вот выставка рисунков. Надеюсь, что видно. Хорошо. И следующий слайд, где звучит музыка, Георгия Свиридова, к, к какому произведению я задаю вопрос, относится эта музыка и почему. И, и, и да, стойка лаяна солдатик. Вы как же можно сидеть, если хочется помаршировать? Да не нужно готовить заранее к изменению или какие-то паузы. Ребята встали и тут же подвигались отгадали, то есть проводится такая работа, ну или вот следующий видеоролик. какой? <соединяющие> какой? кто? давай купаешься, ставь балл. хорошо, совершенно даем. я думаю, что время раз Покажите, как дела. кто кидает? Кроме... Можно импровизировать, кому так нравится. Это задание, естественно, очень важное для работы с текстом. Полковник говорит, это есть обязательное. Чтобы... Хорошо. И, конечно же, ребята обращаются к тексту, зачитывают необходимые отрывки. Например, если мы говорим о начале сказок в народных, да, «Жили-были», то на вопрос «Как же начинал сказки?» Андерсон в своих произведениях. Дети находят, что это совсем авторская сказка, и начало сказок у него абсолютно разное, начинается с других слов, не повторяющихся как в народных сказках одинаково. Еще один момент, который я хотела показать на уроке, то, что действительно раскрепощает детей, и вы это сейчас увидите, это сценическое... Вид сценического искусства, как пантомима, передача сюжета произведений движением или жестами. Хочу сказать, что здесь же открывается артистизм. Ребята абсолютно не стесняются быть и старенькими ведьмами, и показывают огромнейшие глаза. Похоже, что завис, да? Подгрузится немного ребята с удовольствием показывают отрывки. Грубо стараюсь подбирать. Например, в данном случае конфликт между мальчиками ранее проходил. А здесь они вместе сыграли, дало возможность им и помириться, и задание, и нужно все эмоции отбрасывать. После чего, да, ребята начали дружить. В ходе последнего задания рефлексии урока я провела синтвень. Это позволило продемонстрировать эмоциональное восприятие учащихся сказов Андерсона. Дети еще раз убедились в том, что добро всегда побеждает зло. Добрая, чувствительная, честная. <смешная>, родилась, страдала, Девушка не обманывала, девушка была честная. В конце урока были отмечены и награждены лучшие знатоки сказок Андерсона. Урок получился эмоциональным, интересным и играл на высоком эмоциональном подъеме. Я считаю, что выбранная форма организации учебной деятельности школьников была достаточно эффективной. С моей стороны были соблюдены, соблюдены нормы педагогической этики ученик-учитель. Мои уроки литературного чтения ну, одни из любимых уроков, потому что здесь действительно дети могут быть раскрепощенными, им интересно. И эта работа вовне урока, это работа, которая позволяет ребятам вместе общаться, ходить в библиотеку, интересоваться новыми книгами и работать вместе. Ведь кроме школьной жизни существует еще <laughs> внешкольная жизнь. Поэтому если ребята вместе общаются и видятся, это говорит о том, что класс дружный, дети заинтересованы, любят читать, любят проводить вместе время. Вот такой был у меня урок. Вот э, Использую такие методы и приемы я на уроке. Надеюсь, что вам понравилось. Если есть вопросы, Стараюсь ответить. У нас Наталья Александровна Ласкова <клес> была модератором. <клес> следила за тем, какие комментарии и вопросы появлялись <клес> в чате. Наталья Александровна... <клес> ну, пусть <так, так>, <клес> да, я да, Заглавьте, пожалуйста. Так. Ну, скажем так, что виртуальную нашу аудиторию видвидало 29. человек. Вы, скорее есть проблемы и проблемой завышаете якость интернету. В одних людей все, все чути, все видно. Але, шановні колеги, ви маєте зрозуміти, така швидкість інтернету в нашій країні. Ми будемо сподіватися на краще, що вона що швидкісний інтернет все ж таки дійде до освіти. Ми будемо це питання разом з вами піднімати перед адміністрацією. Ви навчальних закладів, ми будемо піднімати це питання в управлінні освіти, бо швидкісний інтернет тут не дозволяє... Швидкість така, що не дозволяє е, м, побачити якісніше цей методичний заклад. Але було надзвичайно приємно, що серед слухачів віртуального нашого заходу були присутні п'ять е, заступників директорів навчальних закладів міста Енергодара. Був присутній два методиста науково-методичного центру, завітали викладачі МНВК, хоча це, ну, тобто ця форма, мабуть, зацікавила, це ДЮТ заці... зайшли, люди зацікавилися. Нефтира Ольга Михайлівна зразу зрозуміла, що якщо вона сидить, не є активним слухачем, і вона швиденько перейшла на свій комп'ютер і почала слухати пряму трансляцію. От у нас були такі люди, які опосередковано через інші комп'ютери, також слухали нашу, е, нашу трансляцію. Це було першина, приєднала трьох осіб. Так? Марієнко, е, Світлана, сьома школа приєднала ще одну особу, але мені дуже приємно спостерігати, що е, збільшується аудиторія віртуальних таких зустрічей. Шановні колеги, всі, хто сьогодні був присутній в онлайні. І ви отримали один бал <хи>, участі в просторі від проєкті Простір відкритої освіти. А той, хто сьогодні транслював і виступав, Литви це 10 балів на цю аудиторію. Це Тому це правильно правило, зробила нефтира Ольга Михайлівна, коли перейшла на свій комп'ютер. Таке саме зробила попкова Олена Павлівна. Вона теж швиденько перейшла на свій комп'ютер. Ми дуже раді, що ви разом з нами оволодіваєте сучасними технологіями і працюєте з нами в мережі. Дякую за увагу. Я благодарна. Запитань немає, можна завантажитися пізніше. Хорошо. Я роботую у 2 школі, тому, якщо ви бачите питання, приходіть, я завжди буду рада ну, спілкуватись. Олена Миколаївна, ми викладемо запис вебінару на платформі віртуального університету на окремій сторінці. Всі ті, хто Дивилися сьогодні в онлайні цю запис, вони зможуть через коментарі звернутися до вас через коментарі на YouTube безпосередньо або на сторінці віртуального університету, де буде викладено це відео. Тому, якщо запитання з'являться, поки що немає запитань, люди подивилися. оценили, возможно, это да, это была премьера. Запитание появится позже. Мы передамо запитание Олене Миколаевне, и если потреба такая будет, то на сайте Виртуального университета дамо відповіді. Або запросом Олену Миколаевну, если потреба будет, для участия в нашей наступной трансляции. Да, да, спасибо, большое за внимание. Всего доброго. А Послідній коментарі відкритий для всіх. От для всіх досвід роботи вчителів міста Енергодара відкритий для всіх. Дякуємо за увагу. До побачення. Наступна зустріч в 11.00. Дякуємо.